Здравствуйте, друзья! С вами Дина и канал «Коллекция рецептов». Среди множества различных заготовок на зиму у меня есть еще несколько отличных рецептов домашних томатных соусов. И сегодня приготовим один из них. Это будет пряный томатный соус кетчуп с базиликом и острым перцем. Он получается довольно густой, насыщенный, за счет большого количества пряностей ароматный, на вкус кисло-сладкий, в меру острый, очень аппетитный и 100% натуральный. Кроме специй и пряностей, о которых я скажу чуть позже, нам понадобятся спелые томаты, острый или полуострый перец, репчатый лук, чеснок и щедрый пучок базилика. У меня 2 килограмма 200 граммов спелых томатов. Помидоры моем, удаляем плодоножки, все поврежденные и испорченные места. Сверху делаем крестообразный надрез и складываем в кастрюлю или миску. Заливаем их крутым кипятком и оставляем на 5 минут. Этим временем очищаем острый перец от семян. У меня полуострый, поэтому я возьму покрупнее. А вы берите количество перца на свое усмотрение и вкусовые предпочтения. Если нет свежего перца, используйте сушеный. Кроме того, 200 граммов репчатого лука, это 2 средние луковицы, разрезаем на несколько частей для дальнейшего измельчения. Еще нам понадобится небольшая головка чеснока и 100 граммов свежего базилика. Отделяем от него только листочки и молоденькие веточки. Стебли нам не понадобятся. Сливаем с помидоров горячую воду и заливаем их холодной. От разницы температур кожица моментально начинает отделяться. Еще через пару минут сливаем с них всю воду и теперь легко и непринужденно очищаем. Листья базилика нарезаем как можно мельче и складываем в отдельную миску. Очищенные от кожицы и крупно нарезанные томаты, репчатый лук, острый перец и чеснок измельчаем в блендере в пюре. Абсолютно однородную томатную массу выливаем в кастрюлю, в которой будем варить соус. Для этих целей вам потребуется кастрюля объемом не менее 3 литров. Кроме этого, подготовим ароматную смесь из пряностей. Высыпаем в мельницу или кофемолку 6-7 горошин душистого перца, 15-20 бутонов гвоздики, 1/3 чайной ложки черного перца горошком, пол чайной ложки семян горчицы, четверть чайной ложки корицы, пол чайной ложки сухого майорана и 1 чайную ложку сладкой паприки. Пряности измельчаем в однородный порошок. И сразу же высыпаем в кастрюлю с томатной массой. Отправляем будущий соус на плиту, добавляем столовую ложку соли, это 30 граммов, и примерно половину от нормы сахара. У меня в миске 150 граммов. Все тщательно перемешиваем и доводим смесь до кипения. Закипевшая томатная масса на данном этапе довольно жидкая и совершенно не похожа на кетчуп, поэтому ее необходимо уварить. Периодически помешивая, увариваем смесь на среднем огне, не накрывая кастрюлю крышкой, до уменьшения первоначального объема в 1,5-2 раза. Соус должен загустеть. При этом пену я не снимаю. В процессе варки она сама исчезает. Через 40 минут уваривания вот так выглядит соус. Он стал уже намного гуще. Добавляем в него оставшийся сахар
и вливаем 170 граммов 5-6% уксуса. У меня домашний яблочный. Ссылочку на него оставлю в описании. Все хорошо перемешиваем и снова увариваем в течение 20-30 минут. Если будете использовать 9% уксус, вам понадобится 100 граммов. А если 70% уксусную кислоту, то 2-3 чайные ложки. На данном этапе попробуйте соус на вкус и при необходимости подкорректируйте количество соли и сахара. Имейте в виду, что в горячем виде кетчуп может показаться вам все еще жидким, слишком острым и чересчур пряным, но стоит его охладить, и вкус становится более мягким и сбалансированным. Как только соус достигнет желаемой консистенции, добавляем в кастрюлю мелко нарезанный базилик. Кипятим еще 5 минут и можно разливать по банкам. Сегодня у меня баночки объемом 280 мл, которые необходимо предварительно простерилизовать, крышки прокипятить. Разливаем кипящий соус в банки и герметично укупориваем. Переворачивать банки не нужно. Даем им остыть естественным образом при комнатной температуре и отправляем на хранение. Хранить кетчуп можно хоть в кладовке, хоть в погребе. Из этого количества продуктов получается 1,5 литра вкусного, ароматного и очень аппетитного соуса. Рекомендую приготовить и попробовать. Надеюсь, что этот кетчуп придется вам по вкусу. Желаю всем приятного аппетита. Друзья, если вам понравился этот рецепт, не забывайте ставить лайк. Готовьте вместе со мной и оставляйте свои отзывы в комментариях. Не забудьте подписаться на YouTube-канал «Коллекция рецептов» и нажать на колокольчик. У меня на канале есть различные плейлисты, в том числе заготовки и консервация, а также соусы и заправки. Посмотрите, кому интересно. Все ссылки на экране и в описании. С вами была Дина. До новых встреч!